прежде всего перед вами очень милая, артистично, невероятно грациозная морского рекомендательщина. Разумеется, как уважающий себя лично, она способна постоять за себя, и совершенно не случайно специальное подразделение ВВС США называют морскими войсками. Горячий, блестящий красавчик. пять на лагерь один раз, чтобы убедиться, что перед нами действительно суперзвезда. Очевидно, с зрительским вниманием, очень искусно позировать перед фото видеокамерами. Действительно, имеет колоссальный и спортивный творческий опыт. Мать, скажи, пожалуйста, какие чувства ты испытывал, когда впервые 7 лет назад выходил на свое первое в жизни спортивное соревнование? И вот подробности мы узнаём Конечно, немного переживал Валя, в самом начале карьеры, но насколько сейчас ты умеешь в своих силах, с каким настроением выходишь на спортивную арену? Прошу. <плодисменты> <плодисменты> Горячий, мягкий парень. И все, Ларисон Джокер, ему удачи. и даже защита чемпионского титула. Все это продолжение. Наблюдая за тем, как парни дефинируют по морской глади нашего бассейна, вы, друзья, можете получить представление о том, как и в природе, в естественной среде питания, прирожденные марафонцы, морские потихи преодолевают при самосталости сотни и даже тысячи морских миль. Осваивая неотъятые просторы, никого не надо на одни мысли, когда человек глубине порядка 300 метров морской путь чувствует себя великолепно. Продолжаем ритм у нас со спортивного и развлекательного альземантового прекрасного. выступление Вани, защита чемпионского титула, но прежде несколько тренировочных прыжков. Ну что, Ваня, готов к испытанию? Справишься? спокойно, волнение позади, помогает собрать сценические инвизии своему тренеру. Как бывало не раз, Ваня прекрасно понимает, что за все, что они делают, отвечают тоже вместе. Ну а как иначе? Соединенный штат и праве гордится своим представителем на морской олимпиаде. Под руководством Олега Пальченко, Северный морской котик Ваня. делегации кандидат в мастера спорта по скоростной стрельбе глазками Тихоокеанский морж Самсон. В считанные месяцы из обычного маршрутка Самсон превратился в юную суперзвезду и, согласно спортивному жребию, готов противостоять одному из наиболее опытных и авторитетных спортсменов акватории в Любимые Любимец публики, Заслуженный генерал Тихоокеанского флота, абсолютный чемпион мира по морскому бою без правил в супертяжелом весе, Тихоокеанский морж Салдан! Дамы и господа, приветствую Зимор Салтан, чукотский автономный округа, Россия. В горячие дни, российское противостояние начинается прямо сейчас. Уроки фитнеса по-тихоокеански. Комплекс упражнений направлены на развитие мышц общей группы. Все вместе! Оп! -петра. Хочу заметить, друзья, что мы представляем вашему вниманию в данную секунду совершенно эксклюзивное зрелище, по крайней мере, на территории Украины. Единственный в Украине тихоокеанские маржи и потрясающие эксперты фитнеса по Тихоокеански. Работаем над мышцами, укрепляем мускулатуру, следим за четкостью выполнения движений. Мы же профессионалы, все должно быть на уровне. О -о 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 вот так силушка скажут наши зрители. Unbelievable будут торить им иностранные гости Акватории. Но посмотрите, какой ценой дается это чудо. Похоже у нас проблемы. ай яй, -яй. Это солнечный нокаут, друзья. Нестандартная ситуация требует нестандартное решения. Действительно, надо бы, надо бы, перейти к полным процедурам. Вот так будет по надежке.

Сюрпризы продолжаются, они гарантированы сладкой парочкой от Латуи. Немного освежимся, еще больше улыбнемся и с удовольствием продолжаем. Итак, друзья, мы обещаем сюрпризы, а нам сюрпризы сегодня обещал муж Самсон. Самсон, дорогой, неужели ты действительно приготовил сегодня для нас что-то особенное? Ну, правда? Ну что ж, друзья, как не поверить? Впрочем, я знал это много раньше, но ну, что же, как мы договаривались, так и объявляю. Итак, дамы и господа, ты в первой мире зрители, которые смогут увидеть, как морж садится на шпагат. Прошу внимание. Что значит? Ты же сам подошел, сказал, выходи, говорит, объявляешь богатный клуб в мире. из с боржи этого не делал. Маленький канадский хвост у нижка. Слово сказать, как можно обижаться на такого милого красавца, правда? Тем более, что у нас есть действительно для вас сюрприз характера творческого. Проект именно морских олимпийских игр. Это бесконечно и исключительно превосходной степени. Мы тем временем возвращаемся к Салтану. Как мы отметили сегодня, перед вами абсолютно чемпион мира по морскому бою без правил. Ну и также неизменный чемпион по какому виду спорта вы бы думали. Ни за что не отгадаете. По скоростному надуванию воздушных шариков. Вот такой вид спорта и вот такой чемпион. Мы готовы даже предложить какому нибудь из наших зрителей смелому сильному мужчине или молодому человеку отобрать титул у Салтана, если, конечно, получится. Кто готов? Салтан, приглашай соперников. Да, ну что же, у нас есть первый доброволец. но почему бы и нет? Давайте поддержим нашего зрителя. Выходите, выходите. Здравствуйте, как вас зовут? Yeah. Александр. Александр, так, Александр, уверенно походочкой поворачивайтесь к нашим зрителям. Еще, еще, еще. Вот так замечательно. А по моей команде, Александр, вы и ваш соперник начинайте на два воздушный шаг. Каждый свой. Побеждает тот, кто сделает это первым а победитель гарантированно получает приз, Александр. Вы готовы? Да. Султан. Are you ready, buddy? Okay. So, ladies and gentlemen, приготовились на старт. Внимание, матч! И... И это победа Султана, браво! Александр, новой традиции, прошу отменяться воздушными шарами. Знак уважения соперника. Прошу вас, не расстраивайтесь. С одной стороны, вы проиграли, с другой вы стали серебряным призером морской олимпиады. А это тоже почетно. С огромным удовольствием вручаем вам бесплатную путевку на посещение Атлопарка номер один в Крыму. В с из Голубой залив всегда свежая морская вода, самые крутые экстремальные горки. Вы до сих пор не верите своему счастью, Александр? Тогда да, и, и это еще не все. Давайте с вами немного порепетируем. Знаете, как у нас? Сбоку на бок, дай пять. Да? Вот так. Вот так. Раз. И третий раз можете подойти и поприветствовать нашего чемпиона и своего нового друга. Таким же образом. Смелее, смелее, Александр. Подходите. Ну, дай-ка, дружище. Вот уже и Самсон. Давайте, Александр, отойдем в сторону. Тут уже и Самсон шагнет с собой. Ну что, попробуем еще разок? Давайте. Подходите смелее, Александр. Отлично. Спасибо огромное. Еще не все. Позвольте подарить вам еще одно традиционное признание в любви. Морс Салтан и Морж Самсон признаются вам в любви при поддержке и улыбке Хьюстона. Внимание!